Итак, всем привет, с вами игровой канал Боруссия, и сегодня я хочу показать вам один видос, в котором я вам расскажу, как заменить костер, вот этот вот костер, на высокую лестницу. Ну, во-первых, надо скачать патч, ссылочку я оставлю в описании, и установить его в папку с игрой Data Ruby. Дальше нам потребуется дальше кулинария, чтобы мы смогли ставить костер. И все. Теперь берем и что у нас получилось? За это не банят, он пока вас не видит, но не палитесь. Она поможет вам забраться на высокие здания, там, если нужно где-то посидеть. Ну, на ней можно жарить еду, если кому надо. Это все, в принципе. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, мне будет очень приятно.